Евгений Евтушенко. Хотят ли русские войны? Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Над ширью пашен и полей, и у берез, и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. И пусть вам скажут их сыны, хотят ли русские войны. Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно видеть сны могли. Под шелест листьев и афиш ты спишь, Нью-Йорк, ты спишь, Париж. Пусть вам ответят ваши сны, хотят ли русские войны. Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю грустную свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны, хотят ли русские войны. Юлия Друнина. Солдатские будни. Только что пришла с передовой, мокрая, замерзшая и злая, а в землянке нету никого, и дымится печка, затухая. Так устала, руки не поднять, не до дров, согреюсь под шинелью. Прилегла, но слышу, что опять по окопам нашим бьют шрапнелью. Из землянки выбегаю в ночь, а навстречу мне рванулось пламя. Мне навстречу те, кому помочь я должна спокойными руками. И за то, что снова до утра смерть ползти со мной будет рядом, мимоходом «Молодец, сестра!» крикнут мне товарищи в награду. Да еще сияющий комбат руки мне протянет после боя. Старшина, родная, как я рад, что опять осталась ты живою. Я прочитаю стихотворение Юрия Воронова «Сотый день». Вместо супа бурда из столярного клея, вместо чая заварка сосновой хвои. Это все ничего, только руки немеют, только ноги становятся вдруг не твои, только сердце внезапно сожмется, как ежик, и глухие удары пойдут не впопад. Сердце надо стучать, даже если не можешь, не смолкай, ведь на наших сердцах Ленинград. Бейся, сердце, стучи, несмотря на усталость. Слышишь, город клянется, что враг не пройдет. Сотый день догорал, как потом оказалось, впереди оставалось еще 800. Михаил Светлов, неизвестному солдату. Он умер от семьи своей вдали, и гибели его нам неизвестна дата. К могиле неизвестного солдата известные солдаты подошли. Мы этот образ до сих пор храним. Истерзанный свинцом лежал парнишка, и не было при нем военной книжки, она в бою погибла вместе с ним. Пусть мы его фамилии не знаем, он был, мы знаем, верным до конца, и мы в молчании головы склоняем перед бессмертным подвигом бойца. И дружба воинов неколебимо свята, она не умирает никогда. Мы по оружию родному брату воздвигли памятник на долгие года. Соединим же верные сердца и скажем, как невелика утрата. Пусть нет фамилии у нашего бойца, есть звание российского солдата. Знакомый, ненавистный визг, как он в ночи текущий и режущий, и значит снова надо вниз, неведение бомбоубежищ, и снова поиски ключа, и дверь задвижкую тугою, и снова тельце у плеча, обнявшее и дорогое, как назло лестница круга, скользят по сбитым плитам ноги, и вот навстречу на пороге бормочущая темнота. Здесь времени потерян счет, пространство здесь неощутимо, как будто жизнь, не глядя, мимо своей дорогой течет. Горячий мрак и бормотание в полголоса, и только раз до корня вздрагивает здание, и кто-то шепотом:
И вдруг неясный голубой квадрат в углу на месте двери. Тревога кончилась, отбой! Но голосу не верю, сразу не верю. Но лестница выводит в сад, а сад омыт зеленым светом и пахнет резедой и летом, как до войны, как год назад. Идут на дно аэростаты, покачиваясь в синеве, и шумно ссорятся ребята, ища осколки попримятой белесой утренней траве. Константин Ван Шенкин. Земли потрескавшаяся корка, война, далекие года. Мой друг мне крикнул: есть махорка. А я ему: иди сюда. И мы стояли у кювета, благословляя свой привал. И он уже достал газету, а я махорку доставал. Слепил цигарку я прилежно и чиркнул спичкой раз и два. А он сказал мне безмятежно: ты сам прикуривай сперва. От ветра, заслонясь умело, я отступил на шаг всего, но пуля, что в меня летела, попала в друга моего. И он качнулся как-то зыбко, упал, рассыпав весь табак, и виноватая улыбка застыла на его губах. И я не мог улыбку эту забыть в походе и в бою, и как шагали вдоль кювета мы с ним у жизни на краю. Жара плыла, метель свистела, а я забыть не смог того, как пуля, что в меня летела, попала в друга моего. Сергей Михалков. День Победы. Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться, и на фронт не провожать, и налетов не бояться, и ночных тревог не ждать. Люди празднуют победу, весть летит во все концы, с фронта едут, едут, едут наши братья и отцы. И смешались на платформах с шумной радостной толпой сыновья в военных формах и мужья в военных формах, и отцы в военных формах, что с войны пришли домой. Здравствуй, воин-победитель, мой товарищ, друг и брат, мой защитник, мой спаситель, Красной армии солдат. Руф Тамарина. Вечные огни. Смотрите, люди, фильмы о войне. Не бойтесь слез и горечи, и страха. Читайте, люди, книги о войне. И не стыдитесь горевать и плакать. Учитесь, люди, мужеству тех, кого живыми в землю взорвали. Среди забот житейских и утех не растеряйте вечности печали. Ведь те, кого не стало за войну, кого сожгли, убили, растоптали, кто смерти отдал зрелость или весну, они за нас, за наше дело пали. И то, что живы мы, а не они, случайности жестокая примета. Храните в душах вечные огни и дорожите их горчайшим светом. Олег Митяев. Кино. Отмелькала беда, будто кадры кино, в черно-белых разрывах фугасных. И в большом кинотеатре эпохи темно. И что дальше покажут, неясно.
разбивается луч о квадраты стекла довоенного старого дома. И людская река меж домов потекла по аллеям, к заводам и домам. Просыхает асфальт, уменьшается тень, и девчонка торопится в школу. Довоенный трамвай, довоенный портфель, все теперь повторяется снова. Я в отцовских ботинках, в отцовских часах, замирая, смотрю без прищура, как в прозрачных, спокойных, тугих небесах самолетик рисует фигуры. 20 лет, 30 лет, 40 лет. Рушит хроника стены театров. 20 лет, 30 лет, 40 лет. Нас кино возвращает обратно. Я не видел войны. Я смотрел только фильм. Но я сделаю все непременно, чтобы весь этот мир оставался таким и не звался потом довоенным. Давно закончилась война, и нет уж многих ветеранов, но в памяти живет она, и кровоточит эта рана. Уж поросли травой поля, ромашки на ветру качая, но помнит боль войны земля, от страшных взрывов замирая. Мы не забудем никогда погибших на войне героев и обелисков череда. Напоминает нам былое. Над ними листьями шумят, качаясь на ветру березы, и поминают всех солдат, роняя листья, словно слезы. Давно закончилась война, но память ноет, как осколок. За мир заплачено сполна, был путь к нему тяжел и долг. Мы не забудем никогда погибших на войне героев и обелисков череда. Напоминает нам, мы не забудем никогда погибших на войне героев и обелисков череда. Напоминает нам былое.